Акафист святому преподобному Нилостолубенскому чудотворцу, избранному от пелен воинству Христову и вписанному от юности в книгу живота вечного, дивному в чудесех преподобному отцу нашему Нилу, все насыщающиеся через него подаваемых неоскудно Божиих дарований, сошедшися воспоем ему, яко ходатаю молитвеннику о душах наших, веселье и глаголющем, радуйся, преподобне очи Ниле Столобенский чудотворче. Ангела Господь своего послал к тебе, преподобне очи, возвестите их, да узре твое мудрование небесных, дабы пришел Иси из прежней пустыни вооную, в ней же подвязался Иси, ты же ни места, ни страны оные ведаем, но паче на пославшего тебя Господа уповая и веруя, яко пернатый потекалась севню, може чада твояки на пути тебя сертающе, приветствуем сице возглашающее. Радуйся послушания нам образа ставивый, радуйся любви ради Христовой, вся красная мира сего заумета вменивый, радуйся Мелхиседеку подобен явивыся, радуйся, яко ты родителей земных утаил еси от нас, да небесному Отцу в сыновство причтешися, радуйся, яко за лишение сродства и дружества стяжалося с небесными содружеством, радуйся, преподобне, возненавидевый мир сего всякую наслаждение, радуйся, яко за сие восприялось небесное жизнеучреждение, радуйся, преподобне, послуживый Господу преподобием и правдою, радуйся за сие от Него почтенной честью и славою вечною, радуйся в подвизах дневных и ночных, течение жизни временное совершивый, радуйся в невечернем дне Царствия Божия присно пребывая, радуйся тех благих, их же око не видя и ухо не слыша, вечный наследниче, радуйся, преподобне очи Ниле Столобенский чудотворче, видев показанное тебе Богом место, преподобне очи Ниле, возрадовался и сел красоте его, от радости же, яко не презре Господь Бог трудов твоих, сия благодарным глазом восклицал еси, о Троице Пресвятая, едина в Божестве, в трех лицах нераздельная, Боже, Отче Всемогущий, Боже, Сыне Единородный, Боже, Душе Утешителю, Святозарный мир свете, наставниче и промыслителю всех спасения, даруй мне до конца жизни моя на всем месте выну воспевать и тебе песня «Аллилуйя». Разум весь углублен, имея преподобный Отче, в получении обожения вечности и в нем водворитесь живая, непрестанно со Давидом вопилыси, увы мне, яко пришельствие мое продолжися, быше бо слезы мои мне, яко хлеб день и ночь, мы же такому мудрованию твоему дивящися вопием. Радуйся, преподобне, земное мудрование, божественней воле повинувай, радуйся желание Твое, ко Владыце Христу Господу, всячески утвержденной и мевой, радуйся крылами богомыслия, сети вражие сокрушивый, радуйся вся его злобная над тя умышления до конца посрамивый, радуйся оставивый привременное имение и возлюбивый нищету Христову, радуйся, яко ныне за сие достиглыйся к вечному и нестащимому его богатству, радуйся в умерщвлении страстей, даже до конца жизни Твоя неусыпно бодрствовый, радуйся смертью временную к вечному бессмертию пришедшему, радуйся за глубокое смирение вечной кроны вознесенной, радуйся в неприступной славе, получивый причастие, радуйся всякие добродетели себе самого образном явивый, радуйся, яко за сие ныне во Царстве Небеснем вели наречен еси, радуйся, преподобне очи Ниле Столобенский чудотворче. Сильно и непреоборимо тебе показалось и преподобне Отче, древнему врагу и завистнику блаженства нашего, егда позря тебе он, яко день от дне лествицы добродетелей к небеси незыблемо утверждаешь, и человек плотен, но яко ангел бесплотный житие проходишь, умысли от благословенного ти Богом места отдалите, различными привидения устрашаши тя, ты же вся его коварства, аки паучинные сети, бодренную молитвою разгнал еси, яко не смейте ему издалече на тя взирати,
Егда слышать о поюща Аллилуйя, имея несомненную надежду о спасении Твоем, преподобни очиниле, к исходу от жизни сия всегда готов был еси, и выну, имея в памяти смерть, прежде он и многотрудному своему телу место своим рукам изготовил еси, мы же чада Твоя, аки над гробную песнь поем тисице глаголюще. Радуйся труды Твоя и подвиги иноческие, изменивы вечным упокоением, радуйся страстей Мгу истребивый, радуйся облеченный ныне в ризу бесстрастия, радуйся ангельски на земли житие поживый, радуйся к ограду нетленного едема пришедый, радуйся предстояние у страшного престола владычня сподобивайся во славе вечней, радуйся усердно возлюбивый заповеди Христа Господа, радуйся, яко друг честен и сам от Него возлюблен еси, радуйся многие скорби с великим благодарением претерпевый, радуйся в неизглагонную радость Господа своего восприятый, радуйся, яко даровася тебе от Бога во благословении прославляему бытии, радуйся, яко слава твоя от человек всегда облажается, радуйся, преподобни очиниле столбенски чудотворче. Бурею помышлений неверных о Тебе, преподобный Отче, неистовый человец и смятоши сомнящие, а кибы не ради любви Христовой, толь жестокий и пустынный путь проходил си, но вину уединенного жития Твоего, не пщевах убыть и стяжания имения, часу ради и окрасти тя умыслиша, но вместо чая мого сокровища обретоша един образ пречистая Богоматери с предвечным младенцем, на руку я держимым Господом Иисусом, к нему же ты денно и ночно воспевалася, Аллилуйя. Слышим и веруем, преподобни очинили, яко Бог тебе любящему Его дарство и толикое воздаяние, их же око не видя и ухо не слыша, я же на сердце человеку не взыдоша, желающие же и мы твоими богоприятными молитвами таежде получить и вопием ти. Радуйся желание Твоего совершенное, получив исполнение, радуйся наеже верою, взиравый си ныне лицом к лицу неприступного, божества славу созерцаеши, радуйся, яко оттуду неизреченной радости и веселья почерпаешь исполнение, радуйся, яко к тому не приключится, что Тебе желать и хотеть и вовеки, радуйся, яко к тому не преразится к душе Твоей прилог вражих наветовых искушений. Радуйся, яко корабль Твой управил еси на место воистину доброе. Радуйся, яко стал еси им аки на горах Араратских, на самых горах небесных. Радуйся, яко к тому уже он не боится потопления. Радуйся, яко ум Твой укреплен есть вовеки благодатным укреплением. Радуйся, яко обогатился и си преизобильно дарами божественными, радуйся, яко до возглашения архангельских труб и маши душевное боговидение, радуйся, яко егда по возглашению их мертвые от гробов воскреснут, и ты восстанешь из телом сим к лицезрению Божию, радуйся, преподобни очиниле столбенски чудотворче. Боготечная, яко звезда, явился еси преподобне во острове Селигера, Езера, ибо вся окрестная страны, данная ти от солнца правды Христа Бога, благодатью озаряешь, и на море страстного сего жития, обуреваемых наставляешь, и пособием молитв твоих на путь спасения, к небесному Отечеству ведущ, и научаешь единими усты и единим сердцем, с тобою воспевать и в Троице славимому Богу, Аллилуйя. Виделось и преподобнее, яко в мире сем всяческая суть суета, и вся тлению причастна, приходит бо мир и похоть его. Уразумел же се, яко творяй волю Божию, тою един пребывает вовеки, всего ради бегая мира и сродник твоих, вседушно почался си благоугодить и привечному Богу, тем же затоликое твое усердие услыши нас, присноглаголющих тебе сицевая. Радуйся, орле небопарный, кривами богомыслия возлетевый, зрите немерцающую свет твой солнца правды Иисуса Христа.
Радуйся, уме чистейший, не осквернивайся прелестьми мирскими. Радуйся, крине чистого обоняния, радуйся, постнику воздержания. Радуйся, благочестия, столпе непоборимый. Радуйся, честное духовное сокровище. Радуйся, светлое добродетели и приятелище. Радуйся, дрожайший сосуде благодатного сокровения. Радуйся, скорбящих радости и утешения. Радуйся, путешествующих путеводителю. Радуйся, безмездный врачу болезней всяких. Радуйся, скорый заступничий обидимых. Радуйся, преподобнее очень для столобенский чудотворчие. Проповедует самое место пустынное, преподобнее отче Ниле, на нем же до конца жизни твоей подвязался Иси, какови бяху твои труды, подвизи и терпения, якого всю жизнь твою не имелося никого же со скорбящего и утешающего тебя в терпении, но паче отвсюду, на лежах уйти озлоблением, воздвязаемое от врага невидимого, не терпя, бо завистник богоугодного жития твоего зрети, некогда на усти подобных себе, келью твою сожищи с тобою, но ты, якоже на него самого, так и на вся его злокозненные сети, имелеси подражающ камык, як у Давид на Голіафа, непрестанную ко Господу Богу песнь Аллилуйя. Восія всему миру добродетелей твоих просвещения, преподобни отче, у них же благодарящие прославляем Отца Небесного, давшего ти толикую благодать величия своего, и тебе, яко теплому нас молитвеннику, радостное воспеваем сице. Радуйся, усердный исполнителю Божьих велений, радуйся терпением твоим удививый ангелов и человеков, радуйся притекающим под кров твой сладкое упокоение, радуйся изнемогающему труду восстановления, радуйся источниче чудес обильный, радуйся во всяких нуждах призывающим тебя скорый помощниче, радуйся надеющимся на тебя защищение непостыдное, радуйся всем притекающим к тебе пристанище небурное, радуйся хотящим твоему непорочному житию последовать и укрепителю, радуйся свечниче горя светом благочестия, радуйся путевождю во тьме неверия блудящим, радуйся подателю разума буием, радуйся преподобне очи Ниле столобенский чудотворче. Хотя преподобне от здешнего века представитеся прелестного, на всяк день исходя слезил и рыдалась над гробом твоим, не аки бояся смерти, я же таковым угодником Божиим, яко ты еси, единым есть прохождением от трудов на упокоение, от скорбей и болезней на вечную радость и веселье, но паче желая разрешитеся от юз плотских и предстати престолу Бога Вседержителя, с архангелы и ангелы, и вкупе с ними торжественно воспевайте песня «Аллилуйя». Но вся явишася тебе преподобне, когда разлучился еси повелением Господним от привременных, небо ново, земля ново, и град Иерусалим нов предуготован от Бога, яко невеста, украшенная мужу своему, в него же с неизреченным весельем восприялся еси в сожитие вечное ангелом и всем святым. Мы же атаковем твоем приселении, веселящийся умильно глаголем сице. Радуйся, единого Бога в трех лицах сподобивайся лицезрением, радуйся в число приятых истинных Его поклонников, радуйся, яко никтому с земными, но и с небесными силами на престоле неприступной славы сидящему поешим, свят, свят, свят Господь Саваоф. Радуйся, яко от Него почерпаешь и преизобильное благодать и исполнение. Радуйся и на земли Богом собранного Твоего стада, бодрый хранителю. Радуйся всем подражающим житию Твоему святому наставниче. Радуйся, яко укрепляешь и последующих Ти к мужественному соврагом борению. Радуйся, яко ходатайствуешь им венцы, достойные трудов и подвигов от Христа Бога. Радуйся, надежду им известная, яко не в суетищи и не в отче трудитеся им подобает.
Радуйся, яко и в течении служишь им прохладою и утешением. Радуйся, яко сам правой стези Господней содел еси. Радуйся, яко и всех теми же стезями шествовать и научаешь. Радуйся, преподобне очинили столобенский чудотворче. Странное слышание во ушию наши обносится к тебе, преподобне очинили, себо толик дар имелось и во плоти от Бога, яко еже и в тайне содеянное человек разумел еси, и окалян на греховную нечистотою абе обличил еси, поучая не творите того более, мы же сицевому твоему прозрению дивящися, прославляем Бога, прославляющего таковые верные свои рабы, и вопием Ему Аллилуйя. Всего себе великомощно повинулась воле Божией, преподобни Отче, тем же и от Бога вся велика желал, восприялась от нас же, яко Отец и наставник наш, услыши и прими похвальное сие пение. Радуйся, преподобне, яко душа твоя святая, по желанию твоему ныне в небесных скиниях обретается. Радуйся, яко во мзду приемлет упокоение и отраду. Радуйся, яко во стране оного веселья неизреченную сладость кушаеши. Радуйся, яко той сладости человеку смертному не ледь есть и глаголати. Радуйся, яко тоя доброта и благости око человечу не видя и ухо не слыша. Радуйся, яко с преизобилием паче желания и хотения получилось и утешение. Радуйся тех же благих и нам податаю присный. Радуйся от Твоих благодатных даров, и нам, подателю независный. Радуйся, яко промышляешь о нашем спасении. Радуйся, яко Ты печешься о добродетельнем нашем совершении. Радуйся, яко Тобою ум наш в богомыслии научается. Радуйся, яко Тобою мрак невидения прогоняется. Радуйся, преподобне очиниле столобенский чудотворче. Всяко слово к похвалению ангелоподобного жития Твоего, недовольно зрим быти, преподобне Отче, как во поможем того по достоянию блажити, Его же сам Бог дивно прославляет, тело бо Его на земли тлению непричастное, чудес реки источает, всякие целит болезни и бесы прогоняет, душа же Его святая, с 24 старцы поет вечно в небеси, сидящему на престоле, аллилуйя. Ведь и краснословесных не может быть и так и действительно, еже бы возбудите, как увагу грешника к покаянию, як уже Твое сильное действенно бысь преподобне, единомание, егда бы узрелось и грядущая к Тебе человека, углебнувшая в плотских нечистотах, абе затворилось от него оконце келии Твоя, не аки гнушаяся грешника, но являя, коль мерзит Духу Святому душа, повинная греху, той же умилився, покаяся и обещайся к тому душу и тело чисто соблюдати. Мы же радуешься, яко имеем тебя в покаянии нашему серного промыслителя, взываем ти таковая. Радуйся, наш истинный наставниче, радуйся, яко часому учил еси, та и сам неленосно творил еси. Радуйся, яко за сие велей во Царстве Небесном наречен еси, радуйся, яко удостоен еси в нити, в число девствующих и последующих агнцу на горе Сионстей, радуйся столпе благочестия и утверждения, радуйся твердое православие правило, радуйся все заповеди Господни совершенно сохранивой, радуйся Христа ради вся оставивай и вся в нем обретый. Радуйся, яко пользую твоих дел, аки пресладкими плоды, верных души питаеши. Радуйся, яко в меру добродетелей твоих текущих наставляеши. Радуйся, житию нестяжательному Христа ради научилися. Радуйся, заповедь Христову, не можете работать и Богу и мамоне, добре исполнивай. Радуйся, преподобне очи милостовобенский чудотворче.
Спасти хотя душу твою, преподобнее, всячески о теле сине брегла еси, не имеешь, ибо она у тебе во всю жизнь, твое упокоение, ни сидением, ни на земле лежанием, но вместо упокоения бяху телесную слабость, поддерживающая же зли, и так у путь многоскорбного жития сего совершила еси, часо ради тела твое оставила еси нам нетленное многочудесно, подражание твоих подвигов, душею же представися престолу владычню, слики святых воспевать и аллилуйя. Стена явился си преподобне очиниле, во искушениях вражих нас утверждающая, як уже по древле израильтянам повели Бог, вознести змею в пустыне на древо, да уязвение змеев на нее взирающие исцеляются, так и ты предложилась себе нам, да и да, который брат по навету вражию, каковою либо страстью побежден будет, абе взирал бы на твои чудесы обогащенное тело и исцеливался, ибо и ты таковую же плоть и тем же страстям подлежащий имел еси, як уже и мы, но благодатью Божию победитель всех страстей явился еси, всего ради торжествующая память твою воспеваем сице. Радуйся, преподобнее древнего врага, человека, убийцу, дьявола, со всеми его хитростями посрамивый. Радуйся во всю жизнь твою малейшего угождения плоти неявивый. Радуйся, никаковые же дружбы с миром не имевы. Радуйся, преславную над оным победу одержавой. Радуйся, воздушное мытарство князя тьмы безбедно прошеды. Радуйся, лаяния мысленных псов не слышавый. Радуйся, як у супостат наш дьявол не обретя, что натяг левитати. Радуйся, як у вся его сила на воздусях, пришествием твоим посрамися и уничижися. Радуйся, як у восходяща тя в небесное отечество, сретоша небесней ангелии и архангелии. Радуйся, як узревши тя всі святі і возрадовавшися. Радуйся, як сподобався ісі услышати прелюбезний сей глагол. Прийди, Сыне благословенный, наследуй уготованное ти царство. Радуйся сего вожделенного жребия и нам присны ходатаю. Радуйся, преподобнее очиниле столобенский чудотворче. Пение всеприятное приносилось и Богу преподобнее очинили, паче жертвы всесожжений, от сердца сокрушенное смиренно, пламенем любви воспаряющее в молитве, я же выну восхождавшего уши Господа Саваофа, якой тебе самого сильно явися вознести на небо и поставить и пред престолом славы Его, где же вечно воспеваешь Ему Аллилуйя. Света безвиновного причастием насладилося преподобнее очиниле, светильник мысленный явился и сынам, блудящим во греховной тьме, наставляя правыми стезями шествовать и ко свету самобытному Христу Богу нашему, мы же елико мощно шествующе по тебе, яко предводители и руководцы нашим, благодарственное восклицаем сице. Радуйся, церковный неугасимый светильниче, радуйся ко свету Богу Отцу в сыновство причтенный, радуйся ко свету Богу Сыну, братство благодати Его стяжавы, радуйся от света Бога Духа Святого восприявы, обручение живота вечного, радуйся, яко вся елика хощеши, от оного трипостасного света заимствуеши. Радуйся, яко и нас благодатным светом просвещаеши, радуйся, яко ради твоих за нас пред престолом Божьим молитв, и мы при исходе от жизни сия надеемся избежать изрения мрачного лица демонского. Радуйся, яко при твоем светении, и мы безбедно прийти уповаем до горы небесные. Радуйся, яко тебе нас руководствующа, устрашится князь тьмы, не терпя зреть и светлости лица Твоего. Радуйся, яко от света Твоего вся простертая на нас сети Его, аки паучина исчезнут. Радуйся, яко мы Тобою руководими, надеемся прийти к оному незаходимому свету Христу Господу. Радуйся, яко Тобою наставляемы и мы веруем, быть и причастницы славы Его. Радуйся, преподобнее очиниле столобенский чудотворче.
Благодать не преста изливать и преподобни очи миле, на место иди же постнического жития Твоего, течение совершилось и, иди же прежде кончины Твоей возвестилось и духом пророческим, быть и иночествующим вселению, себо по предречению Твоему мы здесь вселихомся, здесь покой наш. Ты же, яко Отец и Наставник, укрепляй нам и помогай нам до конца жизни нашей, душеспасительную песнь, воспевай Господу Богу, аллилуйя! Поюще Твоя иноческие подвиги убожаем, бдения, непрестанные молитвы, посмирение и терпение преподобнее очинили, но обаче вемы, якоаще быть мочисленными устнами, могли Те обложить, и никое же слово довольно будет на похвалу Твоих преславных добродетелей, той же бо един силен Тя по достоянию прославить и обложить, и же глаголит, прославляющее имя прославлю, и ныне оба як торжественный победитель врагов спасения, прославляйся и сиди на престоле с двою на десятьми старцы, от нас же чад, аще и малое, опаче прими приношение сие. Радуйся готовнейший защитить ничего обида сущим, радуйся крепкий щит от льстивого и клеветливого языка, радуйся отвратитель от грешников праведного гнева Божия, радуйся кающийся грешников, скорый пред Богом заступниче, радуйся в последней беде смертной, паче надежды помощниче, радуйся добрый пастырь овец Христовых, радуйся, яко молитвами Твоими, воспрещаешь и древнему человеку убийце дьяволу, кознях Его против рабов Божиих, радуйся, яко их же Он мнится иметь во своей власти, и тех исторгаеши, радуйся, яко пособием Твоих молитв, безнадежней и отчаянней надежней бывают, радуйся, яко Тебе их руководствующую, и они Царствие Небесное вычить и чают, радуйся, яко Тебе их защищающую, вражие стрелы тех не уязвляют, радуйся, яко при Твоей помощи они сами врага устрашают, радуйся, преподобнее очиниле столобенски чудотворче. О великий угодничий Христов, преподобный очиниле, во многих потребных нам недостаточно и смы, обаче многое и нужное оставивше, в единем Тебе ныне молим и просим, ходатайствуй, моли у нас Господа нашего Бога, да в день всемирного суда сподобит недесного стояния и сопрещет лику торжествующих воспевать и вечно ему песня «Аллилуйя». О великий угодничий Христов, преподобнее очинили, во многих потребных нам недостаточно и смы, обаче многое и нужное оставивше, о единем Тебе ныне молим и просим, ходатайствуй, моли у нас Господа нашего Бога, да в день всемирного мирного суда, сподобит десного стояния, и сопрещет лику торжествующих, воспевать и вечно ему песня «Аллилуйя». О великий угодничий Христов, преподобнее очинили, во многих потребных нам недостаточно и смы, обаче многое нужное оставивше, о единем Тебе ныне молим и просим, ходатайствуй, моли у нас Господа нашего Бога, да в день всемирного суда сподобит десного стояния и сопрещет лику торжествующих воспевать и вечно ему песня «Аллилуйя». Ангела Господь своего послал к тебе, преподобнее Отче, возвестите их, да узре твое мудрование небесное, дабы пришелось из прежней пустыни в оную, в ней же подвязался иси, ты же ни места, ни страны оное ведая, но паче на пославшего тебя Господа уповая и веруя, яко пернатый потек в истивню, мы же чада твоя, аки на пути тебя сретающе приветствуем сице возвышающее. Радуйся послушание нам образ оставивни, радуйся любви ради Христовой вся красная мира сего заумет и вменивый, радуйся Мелхиседеку подобен явилися, радуйся, яко ты, родители земных, утаилися от нас, да небесному Отцу в сыновство причтешися, радуйся, яко за решение сродства и дружества стяжалися с небесными содружеством, радуйся, преподобнее возненавидевый мира сего всякое наслаждение, радуйся, яко за сие восприялися небесные жизни учреждения, радуйся, преподобнее послуживый Господу преподобием и правдою, радуйся за сие от Него почтенной честью и славой вечную, радуйся в подвизе дневных
дневных и ночных течений жизни временное совершивое, радуйся в дневне черне, в дне Царствия Божия, присно пребывая, радуйся тех благих, их же ухо не видя и ухо не свыше вечной наследниче, радуйся преподобнее очинили столобенские чудотворчие, избранному от пелен и воинству Христову, и вписанному от юности в книгу живота вечного, дивному в чудесе преподобному Отцу нашему Нилу, все насыщающиеся через Него подаваемых неоскудно Божьих дарований, сошедшиеся воспоем Ему, яко ходатаю молитвеннику о душах наших, веселье и глаголющее, радуйся преподобнее Отче Ниле столобенский чудотворчие. О великий угодниче, преславный чудотворче, собранного сделать тебе стада, Христова бодрый пастырю, и обители сия Богом данный начальниче, ниле всебожене, душею на небеси престолу Божию предстояй, и троичные славы наслаждайся, телом же на земли в божественном храме всем почивая, и от Него данную ти свыше благодатью различные источая чудеса, призри милостивым оком на предстоящие честней Твои рации люди и просящие сильные Твои помощи, всебо мы в безмерных согрешениях осквернившиеся и в тени страстей присно валяющиеся, праведный гнев Божий на себе наведохом и всякие милости недостойны сотворихомся, тем же и не смеющий возвести о честь нашей к высоте небесней, ниже вознести молебный глаз сердцем сокрушенным и духом смиренным, тебе в ходатайство и пособие призываем, ти убо, яко стяжаве дерзновение, воздвигни горе преподобное Твоє руце, як уже иногда чудный он и Моисей Боговидец, а Малика побеждає, і простер Господу Творцу всех і Богу теплую свою молитву, і спроси церкви благостояние, воздуха благорастворение, землі плодоносі, избави же всех верою несомненную, к Богу приходящих и многоцелебные мощи Твоя, благовейно почитающих, от всяких бед душевных и телесных, от всех томлений и прилогов дьявольских, будь печальным утешитель, недугующим врач, напаствуем им помощник, ногим покровитель, вдовицам заступник, сирым защитник, младенцам питатель, старым укрепитель, странствующим путевощ, плавающим кормчий, и исходатайствуй всем крепкие помощи Твоей усердне требующим, вся яже ко спасению полезная, якуда Твоими молитвами наставляеми, путь на земли маловременного жития нашего, безбедне совершим, улучим же на небеси нескончаемый покой, и прославим купно с Тобою всех благих дателя, единого в Троице славимого Бога, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. О преподобнее Богоблажение пастырю и начальниче очиниле, ты оба яко имея ко владыце Христу дерзновение и ко причисти Его Матери Пресвятой Богородице, будь молитвенник и помощник, и ходатай о нас, недостойных рабех Твоих, живущих во святе обители сей, еже Ты начальник Богоизбранной дружине братству сему, и о приходящих с верою к цельбоносным мощам Твоим, будь помогая и заступая от злого нашего сопротивника, якуда Твоими молитвами пребывающий на месте всем, и приходящий с верою кратце мощей Твоих, и на всяком месте призывающий Тя на помощь, невредимы будем от бесов и злых человек, славу и благодарение восылающего Отцу, Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Яко светильник всесвете уявился из его острова Селиера, Езера, преподобнее Отче Ниле, ты бы крест Христов от юности своей на рамах зем, усердно тому последовал еси, чистотою Богови приближився, от онуду же и чудес дарованием обогатился еси, тем и мы, притекающие кратце мощей твоих, умильно глаголем, Отче преподобнее, моли Христа Бога, спастися душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отечество преподобнее, удалився, в пустыню вселился иси, и на остров Селиера Езера вошед, жестоко житие показал иси, и многих добродетельми удивив, дарование чудес от Христа приял иси, поминая нас чтущих память Твою дозовем Ти,
Радуйся, Ниле, Отче наш. Ублажаем, ублажаем Тя, преподобне Отче Ниле, и чтим святую память Твою, наставниче монахов и собеседниче ангелов.